В этом году, во время боя Курантов, большинство украинцев будет поджигать свои платежки, бросать их в бокалы с шампанским и загадывать, чтобы в следующем году эти платежки к ним не приходили. А сбудется ли это, во многом зависит от наших чиновников. Одного такого чиновника мы встретили в студии областного телевидения. Ой, ⁇ ё-моё, что ты опять там придумал? Я сейчас вообще должен быть на Мальдивах. Меня ждет яхта. Две классные телки. Да какие телки? Какие яхты? Вы же губернатор. Вы обязаны поздравить область с Новым Годом и Рождеством. А что, не хватит бигбордов? По всему городу же поставили. Я же как раз рассчитал на весь отдых. Там это э, вот так стою с Новым Годом. Вот так вот стою э, э, с рездвом, и, э, вот а, и с Иисусом Христом. А, нет, это я с Дедом Морозом вот так вот стою. <связывая> Вы должны лично поздравить область с Новым Годом и сказать, что благодаря вам в области стало жить лучше. Что реально лучше? Ну <связывая> <Да> нет, конечно. <связывая> Но ваша задача сказать о том, что стало жить лучше. Слушай, может просто да закажем бигбордов. Чтобы тебя там дал встречи в новом году с Иисусом Христом, не? Вы хотите остаться на посту губернатора в следующем году? Да. Тогда у меня для вас три новости: одна хорошая, другая плохая, третья очень плохая. <связывая> ну ладно, давай хорошую. Текста в обращении немного. Что? Там будет текст? А ты ты шо, блин, я думал, как обычно, ручка и вот так вот помашу, и все на этом закончится. Ё-моё, это что, хорошая новость была? Какая ж плохая? Текст на украинском. Ха. Напугал ежа голой жопой. Я тут недавно курсы украинского прошел. Так что я, можно сказать,

я, я, я боюсь! Это, Это основное условие Киева! Ну они там охренели в Киеве! Они сейчас ищут новых управленцев. Новых! Так понимаете? Я-то тут при чем? Ну... Они хотят посмотреть, как вы будете общаться с электоратом. С кем? Неважно. Да, блин, ну ты что не знаешь, боюсь я этих камер! Что вот этих вот! что вот этих вот! Ну! Вот, текст, там ничего сложного, прочтите. Кто писал? Спич -райтер. Опять этот еврей. Пускай он сам это не читает. Я не буду. я. Читайте, там ничего сложного. У нас до эфира минута. Сколько? У вас надо держать на мне администрации. Это шапка, текст ниже. Там все просто. Витаю вас с Новым Роком и Резвом Христовым! И витат, сыно! Цей башкий, а наступный будет кращим! Кращим! Коммунальные мы снизим, а зарплаты — пидвыщимо! Ваш губернатор! <свят> Если вам так сложно, можете перефразировать своими словами. Своими словами, а матюки, вырежешь потом! Какие матюки? Это прямой эфир! <связывающие> Если вам сложно, запишите какие-то тезисы себе на руке. Какой обычно я рукой пишу? Если вам сложно, давайте я. <связывающие> Коммунальная, э, зарплата, Раму. пенсии, медицина. Я буду стоять рядом. Вы меня будете... У вас нет волос. Что вы делаете? Шу. Я буду стоять рядом. Вы меня не будете слышать, но будете видеть. Я буду постараться вам помочь. Внимание, до прямого эфира осталось 10 секунд. В эфире новый на ICTV. С пройдешним новым роком у всех. А зараз у прямому эфире свою область всех украинцев хочет приветствовать наступный губернатор. Дивимось. 私。<laughs> Новым Роком! И с днем народжения! Это что, российский канал? И с Иисуса Христа! Мы Не, про прокак, прокакали. А, не, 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 вообще, геть про... Але я вам про це не казав. <рик> наступный, наступный, а, наступный рик. На, наступный рик, наступный рик будет вообще класс. <рик> и, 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 если не хуже. А, не, нет це был вообще останній рик. До побачення. Наверное, потому что... О, так у меня ж тут написано. А? Но я вам про це не казав. Коммунальные тарифы. Что коммунальные? Коммунальные тарифы, конечно, здоровье у нас. Это все из-за меня? <Слышко> не, -не, не, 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 конечно, не из-за меня, а благодаря мне. А -э их будут сплачивать и ведьдите а, не-не-не, тики-диты, не, не, тики. Диты, тики. И взрослые, и взрослые. А, а, а сами тарифы возрастут. Я не буду заказать. Не подождите. Уменьшат. Да я не буду сказать, что у меня маленький. Пофиг. Говорите, что хотите. Что хотите? Пофиг, пофиг, все. Да. Ну да, у меня маленький. Yeah. <реш> але мне <мені> пофиг. <реш> я не парюсь. А, а я не парюсь, потому у меня заработная плата нормальная. Все. А и она будет подвышиваться. А у... не только у меня. У всех остальных тоже. У наркоманов. Брачи, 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 брачи. Ну, не только у них, а еще и у, брачи, брачи. у гомиков. У, у покойников и у сумасшедших. Ну и у батюшек, конечно. А и у врачей. Да. Врачи! Доплата за стаж. За стаж. Доплата. Ну, врачам, конечно, треба будет доплачивать. Из своего кармана. Потому что, если не заплачивать, то все отвезут на Цинтер. Вы идиот! Выдиот! Что это я идиот? Да ты погано показываешь! Показывай так, чтобы мне понятно было. А, и на кинець. Хочеться підняти цей бокал та від щирого серця побажати кохання. Великого кохання. А, крепкого здоров'я. З новим роком і веселих е, новорічних свят. А, Ну і, як у нас кажуть, Амінь. Якщо на нам повідомили, Україну вітав колишній губернатор області з Новим роком. Що значить колишній ти? ти? Що це із за діття? Це шоу для тих, у кого є телевізор. Тізер-шоу. На наші концерти не требують візи. Тізер-шоу. My šutím o dobrom, věčnom i milom A všetko ostatné, smotri v nej,